Результаты мы, конечно, очень рады. Мы недельный цикл очень тщательно провели, готовились к этой команде. Ну, если победа есть, то, в принципе, что не так? Победа, три очка в кармане, все ребята рады, в раздевалке царит хорошая атмосфера. В прошлом туре неожиданно аутсайдеру проиграли, зернопром сегодня выиграли у лидера. Вот почему такие разные матчи? Как считаешь? Я считаю, что мы недонастроились. Немного было, наверное, недооценка соперника. Не, не выполнили установку тренера, вот и неприемлемый результат у нас был в прошлом туре. А, как считаешь, можете замахнуться скажем, на первое место после, после этой победы? Или что нужно для а того? А чем, чтобы... черт не шутит? Чего бы нет? Конечно, будем бороться за высшие места. По Добрянка Добрянка постоянно борется за высшие места. Почему бы нет, будем бороться. Для вас, вот, выпускников школы, насколько важно выступление вот, в взрослом футболе, уже уровень не первая лига, а высшая лига, чемпионата области. Для вас насколько этого? Ну, я как бы уже выпустился пять лет назад. Я уже это все Для более меньших твоих. Молодым ребятам, это я считаю, что путь большой футбол. Это надо им перерасти. Это чемпионат области. Это как бы уже не детский футбол. Как бы некоторые ребятам. Легче это дается перейти в некоторым тяжело, но это очень надо для молодых ребят. Потому что наша команда делается для чего? Для того, чтобы продвигать людей в профессиональный, профессиональный футбол. Хотелось бы, конечно, поиграть в профессиональной команде. и, Скажем, что нужно, чтобы попасть туда? Насколько сейчас вот сложно, ну, раскрой секрет, насколько сложно попасть ну, в профессиональную команду? Я играл в профессиональной команде немного. Это надо очень много трудиться для того, чтобы работать в профессиональной команде. Ну, для этого команда существует. Тренер Владимир Васильевич, робот очень прикладывает нас в свою, в свою работу, в свой вклад немаловажный делает. Надо больше над собой работать, помимо тренировок. И будет результат.